Ребятки, получали чайнички для плиты. Вот такой чайничек у нас на 4 литра. Цена его 3000. Такая вот красота. Это фирма китайская Агнес. Вы знаете эту фирму прекрасно. Вы мне ножи часто берете этой фирмы. Очень хорошие ножи, кстати. Так, второй чайник на 3 литра. Цена 2000. Так, и еще один чайничек. Вот такой вот с котиками. Цена 2000, 2,5 литра. Такая вот красота. 476 08 72. Звоните.